Всем привет! С вами Bad Polygon. В этом видео Мартин Клэкнер поделится 6 советами, которые помогут вдохнуть жизнь в ваши 3D рендеры и мгновенно сделать их круче. Световые лучи, атмосфера, добавление птиц и опадающих листьев – все это поможет вам довести ваши работы до окончательного результата. И все это с использованием движка Eevee. Надеюсь, видео вам понравится, а если да, то подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, ставьте лайки и оставляйте свои комментарии. В описании я также оставлю ссылки на свои соцсети. Присоединяйтесь. Итак, у вас есть сцена, скажем, сцена окружения, в которую вы вложили много часов. Я имею в виду, реально вложили в нее свою душу. Вы все сделали правильно, вы начали с этапов блоков, вы разрабатывали разделение на передний, средний и задний план. Дерево находится прямо здесь, вокруг золотого правила. Все указывает на него. Затем вы добавили эти мелкие детали, такие как камни, упавшие стволы, траву и даже одуванчики. А затем вы нажимаете на рендер и... Да. Затем вы еще немного проработаете над этим, и вот что вы получите. Да, довольно скучно. В этот момент все становится неприятно. Вы потратили столько часов на создание сцены и окончательно измотались на данный момент. Что ж, со мной такое случалось много раз. Если бы я сказал вам сколько раз, я бы, наверное, дважды смутился только из-за этого видео. Часто я попадаю в ситуации, когда кажется, что какой-то красивый конечный результат просто невозможен. Что ж, к счастью, всегда есть что-то, что можно сделать, чтобы улучшить ситуацию. Что вы можете добавить, чтобы действительно оживить ваши 3D рендеры? Это видео не будет посвящено всем тем важным основам композиции, работы с камерой и освещению, которые должен знать каждый 3D художник. Мы обсуждали их в моих предыдущих 2 видео, посвященных данной теме, так что посмотрите их, если вы еще этого не сделали. Вместо этого сегодня мы рассмотрим что-то немного другое, можно сказать, что-то более поверхностное. Тем не менее, это то, что я использую каждый раз, для каждого своего произведения искусства. Итак, без лишних слов, позвольте мне представить 6 способов мгновенно сделать ваши рендеры круче. Например, вот это. Итак, что я сделал для достижения этого результата? Я редактировал размытый элемент переднего плана. Затем я позволил облакам отбрасывать тени на землю. Я внес могущественное оружие, известное как божественные лучи. Затем я добавил падающие листья и летающих птиц. И последнее, но не менее важное, добавление атмосферы всегда помогает скомпоновать вашу сцену. После небольшой работы с Eevee и композитинга, который я показал вам в предыдущих видео, я действительно добился чего-то, что меня порадовало. А теперь я быстро разберу все эти 6 шагов. Одно небольшое замечание, прежде чем мы начнем. При создании этого изображения в Blender Eevee я в значительной степени полагался на элемент травы из аддона Gracewold, сгенерировал деревья из дополнения Groove и потрясающие ассеты сканированных фото из Megascans. Без них потребовались бы дни, а не часы. Я также использовал эти потрясающие облака VDB от Трэвиса Дэвиса, которые дают вам массу возможностей для быстрого заполнения вашего неба в Blender. Этот первый шаг может не относиться ко всем 3D-работам, но я сам сильно подвержен влиянию композиций из фильмов. Наверное, потому что я изучал кинопроизводство, и кое-что из этого запомнилось мне. То, чему мы научились в школе при составлении наших снимков на повседневной съемке, это добавить немного элементов переднего плана к вашей сцене и в идеале сделать его немного размытым. Что это дает, так это то, что он добавляет удивительное ощущение глубины нашему снимку, еще больше подчеркивая его, когда вы начинаете перемещать камеру. Если вы посмотрите на этих старых мастеров, они редко это делали. Но я думаю, что после столетия кинопроизводства эта техника проникла во все области индустрии развлечений, особенно в современный концепт-арт. Так, если вы, например, зайдете на ArtStation и посмотрите какие-нибудь работы, вы зачастую обнаружите, что этот элемент присутствует. Вот он. И здесь, и здесь, и здесь, и здесь вы также получаете картину. Итак, что я сделал в этой сцене? Так это взял модель дерева и поместил ее в камеру, где она хорошо сработает. Например, здесь и сбоку. Затем я включил опцию глубины резкости, и сразу все стало выглядеть намного лучше. Это не только добавляет глубину, но также может красиво оформить ваше изображение. И это только первый шаг.
Для моей работы с 3D я люблю собирать всевозможные референсы, и в этом случае, глядя на очень много изображений, становится очевидным, что пейзажные снимки почти всегда выглядят более эпичными, когда по ним движутся эти огромные тени облаков. Это становится очевидным, особенно если сравнивать с фотографией без теней. Эта техника на самом деле очень проста в Blender, и она не займет у вас больше нескольких минут, но придаст вашим изображениям потрясающий вид. Давайте я продемонстрирую здесь простую сцену, где у меня есть эта плоскость Земли и плоскость выше, где я хочу разместить мои облака. Давайте сейчас переключимся на Eevee. Теперь вы уже можете видеть, что когда у вас есть верхний свет, ваш верхний объект, конечно же, отбрасывает тени на нижний. Теперь я хочу, чтобы эта тень была более непрозрачной и случайной. Для этого я импортировал различные изображения облаков с помощью альфа, заставляя свет отбрасывать сквозь них тени. Однако это оказалось очень тяжелым для производительности. Есть более простое и быстрое решение, которое я сейчас использую фактически всецело. Все, что вам нужно сделать, это подключить Noise Texture к альфа-сокету основного шейдера. И чтобы заставить его работать в Eevee, вам всегда нужно переходить к параметрам шейдера и устанавливать Blend Mode и Shadow Mode на Alpha Blend и, например, Alpha Hashed. Только тогда непрозрачность вступит в силу. Окей, затем поиграйте с настройками и подключите нод Color Ramp, чтобы настроить мягкость и жесткость. И с выбранным нодом Noise, если вы нажмете Ctrl-T, конечно, у вас должен быть активен аддон Node Wrangler в настройках. Вы получаете этот Node Mapping, где вы можете просто перемещать тени облаков в сторону, вращать их и даже масштабировать их сверхбыстро, очень просто, а также бесшовно. Вы реально можете проявить творческий подход с этими темными областями, на которые зрители не должны смотреть, выделяя самые важные области вашего изображения. Не говоря уже о том, что вы можете использовать их во всех ваших 3D-сценах, а не только в пейзажах. Например, здесь. Давайте вернемся к предыдущей обучающей сцене с шаолинским монахом Су, созданной Хуаном Эрнандесом, и используем те же облака в меньшем масштабе, чтобы отбросить тени на его лицо. Конечно, наполнение вашей сцены свечением, цветами и всевозможными световыми лучами обычно не оправдывается, если у вас нет хорошей основы изображения изначально. В этом случае никакое свечение или лучи вас не спасут. Но если изначально изображение в порядке, тогда я люблю добавлять эти элементы, что в принципе на всех моих изображениях, будь то в более или менее заметной форме. Создавать световые лучи, которые можно направить прямо в сцену, довольно просто. Во-первых, вам понадобится черно-белое изображение с этими лучами, которое вы можете создать, например, в Photoshop, GIMP или просто скачать в интернете. Затем поместите это изображение в сцену опцией Import Image as Plane и просто подключите его в альфа-канал. Опять же, не забывайте о режимах наложения в настройках шейдера. И готово. В падающих сквозь вашу сцену листьях есть что-то чертовски удивительное и поэтичное. В последнее время я играл в новую самурайскую игру «Призрак Цусимы» и смотрел, как повсюду летали и падали листья, что действительно заставило меня задуматься о том, как много это добавляет к общей атмосфере. Мелочь, но такая мощная. Итак, давайте сделаем наши собственные падающие листья в Blender. Я начал с создания хороших текстур листьев. В моем случае я загрузил их с бесплатными кредитами на Textures.com, и вы тоже можете это сделать. Там я нашел эти кленовые листья, но вы определенно можете использовать любые другие. Многие из них даже можно бесплатно скачать в BlendSwap, а некоторые даже предварительно созданы в Blender. Еще вы можете поискать среди ресурсов Megascans, если есть подписка в Quixel. Photoshop, GIMP или любом другом программном обеспечении для обработки фотографии вы объединяете все эти изображения в атлас текстур, сохраняете его как PNG с альфа-каналом. Затем вы импортируете его как плоскость в Blender и разрезаете каждый отдельный лист. Вы можете разделить плоскости, немного придать им форму и даже поиграть с затенением, возможно, добавив немного бликов и выпуклостей. Давайте создадим здесь камеру и нацелим ее куда-нибудь в воздух, а затем поместим все эти листья в отдельную коллекцию. Добавим простой объект, например, плоскость, и подключим к ней симуляцию частиц. Активируйте здесь параметр коллекции и выберите нашу коллекцию листьев в качестве источника. И чтобы частицы не исчезали во время симуляции, сделайте их время жизни немного больше, чем ваша временная шкала. В моем случае это 2000.
Также давайте увеличим Damp на вкладке Physics, что заставит листья опускаться несколько медленнее, как будто они очень легкие. Примерно 0,5. К тому же, мне не нравится, что они все падают равномерно, поэтому давайте добавим еще вращение и активируем этот чекбокс Dynamics. Разверните Angular Velocity, впишите значение скорости здесь и установите его равное 4 или меньше, или больше, если хотите, в зависимости от того, с какой скоростью вы хотите оставить вращение. Чтобы добавить больше рандома, поиграйте с этим значением. Теперь это выглядит лучше, и глядя на это, в симуляции все еще есть много однообразия. Единственное, что можно сделать, чтобы исправить это добавить особую силу физики. Во-первых, ветер, который будет дуть немного в сторону, с немного более сильным значением здесь, например, 22. В плоскости нужно было немного изменить положение, чтобы листья оставались в кадре. Затем добавим турбулентность размером 2 и силой около 50, что тоже поможет с хаотичностью, создав эти очень красивые проходы в воздухе. Действительно, почти как в «Призраке Цусимы». Ограничив количество частиц и убрав их из фокуса, я получил окончательный результат, который я затем перенес в свою сцену с полями и всем остальным, кешировал это и бум, падающие листья прямо у вас под рукой. Следующий шаг, возможно, более продвинутый. Тем не менее, это еще один прием, который мне нравится использовать, может быть даже слишком. Добавление птиц. Чтобы добавить птиц в ваше неподвижное изображение, вы, конечно, можете просто использовать изображение. Или для движущегося кадра вы можете, скажем, выйти на природу, подальше от вашего компьютера. Так вот, как выглядит природа. Возьмите камеру и снимите летящих птиц. Затем избавьтесь от неба, и готово. Или вы можете остаться дома и создать своих птиц в Blender. Тут вы действительно можете контролировать количество и передвижение вашей стаи. Так что, чаще всего это может быть лучшим вариантом. Для этого я загрузил эту модель чайки из BlendSwap, созданную пользователем по имени FNAX, и добавил к ней очень простую анимацию ShapeK. В режиме редактирования я отредактировал Mesh, сделав его этой формы, и с его помощью я создал это базовое состояние по умолчанию в меню ShapeCase. Затем я снова перехожу в режим редактирования, и опять повозившись с мешем, я создал первый ключ формы, где крылья были опущены. Затем я начал перебирать это значение, и это выглядело так, как будто птица машет крыльями. Конечно, вы можете сделать эту анимацию намного лучше, чем я, но я подумал, что мои птицы будут слишком маленькими, чтобы была заметна плохая анимация. Далее я создаю ключевой кадр для ключа формы с нулевым значением и нулевым кадром. Перехожу к кадру 20, устанавливаю для него ключевой кадр со значением единицы, а затем в кадре 40 снова добавляю нулевое значение. Таким образом, мы создаем очень простой цикл взмахов. Чтобы это повторялось бесконечно, я выделил все свои ключевые кадры с помощью A и нажал Shift-E, активировав здесь эту суперполезную циклическую команду. Бесконечные взмахи, вот и готово. Затем я поместил свою птицу в коллекцию и назвал ее Bird Particles. При этом я несколько раз продублировал модель и внес изменения в циклическую анимацию для каждой птицы. В некоторых случаях сделать это быстрее, чем добавлять второй цикл анимации с разными значениями ключей формы, чтобы они выглядели разными птицами. Таким образом, частицы из птиц были готовы. Далее я создал объект, эту большую сферу, и создал эмиттер системы частиц, используя в настройках Collection и группу птиц в этом разделе рендеринга. Но ничего не происходило. Что ж, следите за этим, потому что Blender запоминает последнюю активную коллекцию и помещает в нее новые объекты. Итак, эта сфера, в которой у нас есть симуляция частиц, была создана внутри группы Bird Particles. И в этом случае симуляция не может работать. Так что вытащите ее, и вот идет дождь из крошечных птиц. Я сделал их здесь больше, и поэтому началось настоящее веселье, потому что когда я активировал эту опцию Boids в разделе физики, начали происходить всякие странные вещи. Во-первых, лучше спрятать эмиттер, как здесь, и во вьюпорте, чтобы мы могли лучше видеть, что происходит. В этот момент птицы начали возвращаться и фокусироваться на объекте эмиттере, в основном, как какое-то летающее насекомое. Только вот я не этого хотел, я хотел птиц.
Итак, нам нужно немного изменить поведение. Однако до этого я отметил здесь опцию Object Rotation, а затем повернул исходные частицы на 90 градусов, потому что до этого они летали боком. Теперь, хотя это выглядело круто, и это было потрясающий хаос стаи птиц, на самом деле стаи ведут себя не так. Они, как правило, собираются вместе, преследуя цель, и часто преследуют одну ведущую птицу. К счастью, это именно то, что вы можете настроить в этих настройках Boids здесь. Итак, я хотел, чтобы птицы пересекали сцену, направляясь к этому кубу, ведя себя несколько менее мягко. В этих настройках Boids Brain у вас есть множество забавных правил, с которыми можно поиграть. Вы можете добавить цель и указать куб, который будет местом назначения птиц. Вы можете добавить команду Separate, чтобы они улетали друг от друга, и команду Flock, чтобы они делали обратное, а также команду Follow Leader. Обратите внимание, порядок, в котором вы их добавляете, важен. С этим набором опций Fuzzy это происходит сверху. Так, например, сейчас они сначала отделяются, затем они поймут, что им нужно следовать за лидером, после чего они будут пытаться следовать своей цели, следуя за лидером и собираясь вместе. Играть с этими частицами и их поведением действительно очень просто и очень весело. Я прошел через множество настроек, а также повозился с вкладкой движения, снизив некоторые из Max Air Speed, Max Air Acceleration и Angular Velocity. А можно уменьшить Personal Space, чтобы стая была плотнее. И, кстати, вы можете очень быстро добавить новую стаю птиц, просто перейдя в режим редактирования и скопировав сферу, а затем поместив ее в другое место. Это были мои финальные настройки. Я выбрал гораздо меньшее количество птиц, меньше личного пространства для них и такой порядок команд. А потом я добавил немного музыки и позволил им гоняться за этим неотразимым невидимым кубом. Мы говорили об атмосфере и о том, как ее создать в 10 советах, как сделать нашу сцену более кинематографичной. И в этой новой сцене я даже использовал похожий способ – добавить атмосферную глубину, как и там. Я использовал куб, наложил на него Principal Volume Shader и с каким-то очень маленьким значением он дал мне красивый эффект тумана. Но давайте теперь я продемонстрирую некоторые другие способы, которыми вы можете это сделать. Помимо этого трехмерного тумана, который прекрасен, особенно с источниками света, более высокой анизотропией и некоторыми эффектами свечения, вы также можете добиться этого другими способами. Некоторые даже более эффективнее, чем этот. Например, с 2D-элементами. Позвольте мне быстро добавить сюда ландшафт Sciente Landscape, несколько гор и более низкую горную местность на переднем плане и продублировать это. И теперь у нас есть три плоскости – передний план, средний и задний план. Затем я могу добавить обычный куб с помощью Principal Volume Shader, сделать Density 0.02, Anisotropy 0.5 и пролить через него очень сильный прожектор. Теперь это может функционировать и как атмосфера, и с более высокой плотностью, как дымка или туман. Однако, если у вас есть более определенные плоскости Земли, как у меня, то можно разделить их на 2D слои атмосферы. Вы просто создаете plane, вставляете градиентную текстуру с линейным режимом в сокет альфа. И я повторюсь, но, пожалуй, не забудьте установить здесь Blend Mode и Shadow Mode, чтобы все работало. С этой настройкой нужно просто повернуть градиент на отрицательные 90 градусов, а в Color Ramp, немного ограничив область черной точки, увеличить интенсивность белой. Разместите свою плоскость атмосферы на границах переднего и среднего планов, а затем даже перед камерой. И хотя это своего рода чит и не совсем так, как работает настоящая атмосфера, но я думаю, что своей цели мы добились. И здесь вы можете сделать еще одну, немного продвинутую вещь. У меня есть этот туман. Опять же, я положил его на плоскость и настроил так, как я устанавливал свои предыдущие прозрачные плоскости. Затем я создаю большую плоскость Земли, охватывающую почти всю сцену. И на этой плоскости создаю систему частиц, где я использую эту плоскость тумана, чтобы растянуть ее много раз по поверхности и повернуть плоскость изображения так, чтобы они смотрели на камеру с вращением здесь. Это в сочетании с другими атмосферными плоскостями и объемом тумана обычно дает довольно крутой результат, даже на такой уродливой сцене, как эта. В финальной сцене я использую плоскость атмосферы, чтобы отделить средний план от фона.
Я добавил объемный туман, чтобы получить немного объемного эффекта улавливания света, а также добавил несколько слоев пыли здесь и там. И это было с небольшой композицией, добавлением контраста и виньетки. Окончательное изображение значительно отличается от того, с чего мы изначально начали. И все это с помощью всего лишь нескольких приемов, которые помогают оживлять мои работы уже много лет. Я определенно рекомендую их оптимизировать, поэтому создавайте собственные коллекции летающих птиц, падающих листьев, плоскостей со световыми лучами и атмосферой. И всякий раз, когда вы будете приближаться к завершению нового 3D изображения, вы просто будете добавлять их в свою сцену и повторно использовать их, когда захотите. Потому что я гарантирую вам, что использовав их один раз, вы будете использовать их всегда. Чтобы использовать некоторые из ресурсов, которые были в этом видео, вы можете подписаться на ресурсы CGBoost по адресу cgboost.com resources и загрузить их оттуда. Если у вас на самом деле собственные способы воплотить в жизнь трехмерное изображение, обязательно поделитесь своими советами в комментариях. А на этом все, друзья. Оставайтесь креативными, а Мартин прощается до следующего раза.